Представьте, что у вас дома идет мягкий дождь не с потолка, а из стимпанковского облака. Увлажнитель Cloud Rain сочетает в себе ночник, аромадиффузор и дождевую машину. Облака подсвечиваются 7 цветами, создавая умиротворяющую атмосферу, а капли эфирных масел падают вниз, как настоящий дождь, сопровождаясь успокаивающим звуком падающей воды. Заряжается через USB, работает до 15 часов без розетки. Поставьте его на тумбочку, рабочий стол или возьмите с собой в спальню. Можете включить только аромат без света, чтобы не мешать сну, или оставить подсветку для чтения. С 5 растительными ароматами он превратит квартиру в спа-салон.